нет повести печальнее на свете, чем повесть о Ромео и Джульетте. На суд общественный представить мы хотим интерпретацию великой драмы. Итак, ночь, балкон, и наш герой поет возлюбленной своей. Красавчик! О, моя милая Джульетта, а ну-ка, шелести сюда, устал в натуре ждать ответа. Я сигану к тебе с балкона, меня ты только подхвати. Ты чё, ушиблась, дорогая? Зачем на конкуре скакать? Ой, старчик! Хватай, коси, вставай, пойдем гулять. Ты погоди, не спеши дать ответ.